Жока, ты умываешься? Да. Целый день спит Жока. Грязь встряхивает тут свою, а человечек должен убирать ее. Вот так вот. Чё ты умываешься, а? Чистюлька ты наша, Жока. Какой у тебя язык большой. Сидишь как человек. Человек пришел уставший с работы, а ты... А ты только спишь, кушаешь, радуешь человечка. Просто мне необычно она так лежит. Сейчас вид сверху покажу вам, друзья. Сейчас пеленочки надо убрать, новые постелить. Жока у нас любит чистоту, на грязное никогда не ложится. Жока, ну, скажи что-нибудь нормальное, скажи. Остановись. Кс-кс-кс-кс. Я тебе сейчас нямку дам. Не хочешь? Пузико, наш пух надо. Пух. Вот так и сидим. Царица хорошая. Взгляд твой красивый. Девочка ты наша. Вычищаешься. Молодец. Вот поэтому я со всех сторон пеленочки стелю. Наша Жока везде облокачивается. Красавица. Процедуры выполняет. Язычком своим шершавеньким. Да, Жокочка. Миу-миу-миу. Да, спасибо вам, подписчики. У нас самые лучшие подписчики в мире. Передаем всем привет. А достала, а, хозяйка, трогает меня. Ну, продолжай дальше свои умывальные процедуры. Да, Жока? Лапки. Лапки. Надо быть чистой, хорошей девочкой. А хозяйка пойдет дальше по делам. Что, тебе не понравилось? Да, про хозяйку. Ну, а что поделать? Кто-то же должен работать. О, как сидит, а? Смешная ты. Смешная. Ну, чё ты? Опа, хвост. Не нравится, да, бойкотируешь? Опа. Опа. В камеру еще давай хвостом замахнись. Характерная, строптивая кошка. Только не цапай меня, я тебя сама боюсь, хозяйка. Все, продолжаем дальше спать. Ну ладно, пока всем, друзьяшки.